Всем привет! И сегодня мы разберемся в такой теме, почему хомяк чихает. Если вы даете хомяку салфетки или они покрашены в какой-то цвет, может быть там есть краска или ароматизатор, у хомяка может быть на это аллергия, из-за этого он может чихать. Может быть в этой комнате или в этом помещении, где хомяк находится, есть ароматизаторы. И, кстати, салфетки хомяку обязательно нужно давать, но они должны быть белыми и без ароматизатора. И также может быть, что вашему хомячку холодно или он простудился. Может быть аллергия на новый корм или новые добавки к пище. Можно вы давали хомяку запрещенные продукты. Также аллергия может быть из-за мелких или пахнущихся опилок или стружки. Также у хомяков встречается аллергия на пыль. Еще может быть аллергия на человека. На этом у меня все. Надеюсь, я кому-нибудь помогла. Если это так, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. У меня все. Всем удачи и всем пока-пока.